А, Школа проповедования 30 августа. Ведущая прихожанка Ольга. 오늘 8월 30일 우리 CIS 전도학교 사회자 올가 집사님. Прославим Господа, гимн 542. Сладко верить в Иисуса. 찬송가 542장 다 같이 부르겠습니다. Сладко верит в Иисуса, грехи, страхи побороть, словом жизни укрепляться. Верит так, сказал Господь. Иисус явил мне милость, Он хранит в пути земном. Боже, Боже, дай мне силы доверять Христу во всем. Сладко верить в Иисуса, верить в мощь Его крови. Только верой прикоснуться, Он всю душу обновил. Иисус явил мне милость, Он хранит в пути земном. Боже, Боже, дай мне силы доверять Христу во всем. Надо верить в Иисуса, чтобы цепи все порвать. От Него потоком льются радость, мир и благодать. Иисус явил мне милость, Он хранит в пути земном. Боже, Боже, дай мне силы доверять Христу во всем. Чудо, что познал Иисуса, Он мой Бог, моя звезда. С Ним живу, к Нему молюсь, не расстанусь никогда. Иисус явил мне милость, Он хранит в пути земном. Боже, Боже, дай мне силы доверять Христу во всем. Возгласим апостольский символ веры. 사도신경으로 고백 드리겠습니다. Верую в Бога Отца, всемогущего Творца неба и земли. Верую в Иисуса Христа, единородного Сына Божьего и Господа нашего, который зачат от Святого Духа, рожден от Девы Марии, пострадал при Понтии Пилате, был распят, умер и погребен, в третий день воскрес из мертвых, вознесен на небеса, где Он сидит одесную Бога, своего всемогущего Отца, откуда придет судить живых и мертвых, веруя в Святого Духа, в единую святую христианскую церковь, в общение святых, в прощение грехов, в воскресение тела и жизнь вечную. Аминь. Прославим нашего Господа 545-м гимном «За Христом я следовать повсюду готов». 찬송가 545장 다 같이 부르겠습니다. За Христом я следовать повсюду готов. У спокойных вод соседей живых цветов буду следовать повсюду и везде за Ним, радостно шагая по стопам святым. Буду следовать
боюсь я ничего, безопасным будет пошли дом его. Буду следовать за ним всюду, да везде за ним всюду, за Иисусом. Буду следовать, и куда он не повел, я пойду за ним. За Христом я следовать повсюду готов. По равнине и по крутым склонам холмов проведет меня он целым по своим следам. Мне вес своим искупленным детям. Буду следовать за ним всюду, да везде за ним всюду, за Иисусом. Буду следовать, и куда он не повел, я пойду за ним. Представительной молитвой помолится проповедница Елена. 우리 엘레나 전사님 대표 기도하시겠습니다. Приветствую всех. Помолимся. Господь, я благодарю 기도하겠습니다. и славлю Тебя, Господь, за это время. И прошу Тебя, Господи, Ты благослови это богослужение. Веди Духом Святым каждого, кто собрался на этом месте. 하나님 감사드립니다. 이 예배 시간 우리 모든 이용관을 하나님 앞에 드립니다. 이 시간 우리 모든 모이는 자들 축복하옵소서. Господь, благослови, что сейчас, в это время, сокрушали все темные силы именем Иисуса Христа над 5 странами Средней Азии. 우리 청아시아 15나라 모든 흑암 세력을 지금 끄시고 Господь, благослови, чтобы это время было остановление и утверждение учеников. 이 시간 우리 체제들 회복시키고 그리고 세우는 시간 하도록 하옵소서. Господь, благослови, чтобы это было время, через которое будут восстанавливаться ремонты, чтобы 그리고 이 시간 통해서 우리 렘넌트들이 세우는 시간 하도록 하옵소서. благослови пастора Кангун Вон, 우리 강원 목사님을 축복하옵소서. благослови провозглашаемое слово, чтобы оно зашло в наши сердца и действовало. 이 말씀 전파할 때 이 말씀이 우리 마음속으로 들어가게 Действует 원합니다. Духом Святым во всех церквях Средней Азии. 우리 청아시아 모든 교회에서 성령 역사로 역사하옵소서. Иисуса Христа молимся. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Место Писания послания Библия, Деяния, 3 глава, с 1 по 10 стихи. 오늘 읽게 주신 하나님의 말씀은 신약 성경 사도행전 3장 1절부터 10절 말씀이에요. Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы 9. И был человек, хромой от чрева матери его, которого носили и сажали каждый день при дверях храма, называемых красными, просить милостыни у входящих в храм. Он, увидев Петра и Иоанна перед входом в храм, просил у них милостыни. Петр с Иоанном, всмотревшись в него, сказал: «Взгляни на нас». И он пристально смотрел на них, надеясь получить от них что-нибудь. Но Петр сказал: «Серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе. Во имя Иисуса Христа Назарея встань и ходи». И, взяв его за правую руку, поднял. И вдруг укрепились его ступни и колени. И, вскочив, встал и начал ходить, и вошел с ними в храм, ходя и скача и хваля Бога. И весь народ видел его ходящим и хвалящим Бога. И узнали его, что это был тот, который сидел у красных дверей храма для милостыни, и исполнились ужаса и изумления от случившегося с ним. Аминь. Тема сегодняшнего послания – 3 сегодня и проповедование по расписанию.
Послание э, передает пастор Кан Ук Вон. 오늘 메시지 제목은 사모넬과 스케줄 전도, 메시지 우리 전달하는 목사님이 강원 목사님입니다. 목사님 소리 키셔야 돼요. 만나서 반갑습니다. Очень приятно встретиться с вами. 이 앞번 주에 토요일 날 전도학교 뵙고 또 오늘 이렇게 뵙게 되니까 너무 반갑습니다. На прошлой неделе мы с вами виделись, и сегодня очень приятно вас вновь увидеть. 이 앞번 전도학교 때 너무 제가 강의를 너무 세게 길게 해가지고 오늘은 그냥 되도록이면 짧게 하도록 하겠습니다. На прошлой неделе я очень длинную лекцию прочитал, поэтому сегодня я постараюсь быть краток. 오늘 설교의 제목이 사모늘과 스케줄 전도입니다. Тема сегодняшнего послания «Три сегодня» и расписание проповедования. 지금은 참 전도하기가 어려운 시기인 것 같아요. Мне кажется, сейчас очень тяжелое время, тяжело проповедовать в настоящее время. 옛날에는 우리가 길거리에서 이렇게 이 노방 전도도 하고 또 집집마다 문 두드리면서 축구 전도도 하고 저 같은 경우는 Раньше, 예, раньше мы проповедовали просто на улице, с любым встречам стучались в разные дома, квартиры и ходили так проповедовать. 저 같은 경우는 이 전도사 때 서울 도심에서 예수 천당, 불신 지옥 그것도 외침 전도도 해봤거든요. Когда я был проповедником в Сеуле, в одной из местностей, я ходил и прям провозглашал по улицам и в организации многих проповедничек, где можно было проповедовать, состоял. 한마디로 전도에 미쳤다고 생각하면 될 겁니다. Можно сказать, я с ума сошел по проповедованию. 그런 제가 지금 이렇게 보면서 야, 전도가 참 어려운 시대다라는 것을 요즘 부쩍 느끼게 됩니다. И вот я и сейчас чувствую, что в проповедовании пришел какой-то некий кризис. 전도하다가 이렇게 고발당하기도 하고 이런 일들이 일어납니다. Сейчас происходят такие дела, когда, если ты кому-то проповедуешь, могут на тебя заявить в полицию. 이럴 때일수록 예수님의 말씀처럼 정말 뱀같이 지혜롭고 비둘기같이 순결하게 전도해야 되지 않을까 생각합니다. И сейчас, как никогда, слово, сказанное Иисусом, чтобы мы были мудры, как змеи, и просты, как голуби, очень хорошо подходит к этому времени. 오늘 이 베드로가 정시기도의 스케줄을 가지고 제9시 기도 시간에 정시기도 스케줄을 가지고 성전에 가다가 기도하러 가다가 이 안진뱅이를 보게 됩니다. Петр, когда было расписание молитвы, он шел час молитвы 9 и встретил хромого от рождения. 바로 스케줄을 가지고 전도하다가 이 안진뱅이를 이렇게 그리스도 이름으로 일으켜 세우는 그런 장면이 나오죠. В расписании Божьем можно увидеть, как они подняли на ноги, поставили на ноги хромого от рождения. PPT를 띄우면서 함께 메시지를 좀 공유하도록 하겠습니다. Я буду показывать файлы и передавать слово. 그래서 우리가 삼응답이라는 것은 이 잠깐만요. 이 삼응답이라는 것은 말씀 성취, 기도 응답, 전도의 역사입니다. Что такое три ответа? Это есть исполнение слова, ответ на молитву и действие проповедования. 나의 삶을 통해 말씀이 성취되고 기도가 응답되고
전도의 역사가 일어나는가 확인할 수 있어야 됩니다. Через мою жизнь нужно проверять, исполняется ли слово, получали ли я ответы и получается ли проповедование. 내가 하나님이 원하시는 응답을 받고 있다는 증거가 바로 나를 통해 말씀이 성취되고 기도가 응답되고 전도문이 열리는 것이죠. Каким образом проверить, исполняется ли через меня слово, получаю ли я ответы на молитвы и через меня происходит ли действие проповедования? 이것이 바로 하나님이 원하시는 응답입니다. Это ответы, которые угодны Богу. 근데 우리가 이 세 가지가 안 되다 보니까 참 응답을 누리지 못하는 것이죠. Так как мы не имеем этот ответ, поэтому мы не можем наслаждаться истинным ответом. 한마디로 수도꼭지에서 물방울이 한 방울 똑똑 떨어지듯이 그렇게 응답받고 사랑하는 사람 많습니다. И вот как из крана по капле выходит вода, вот таким образом люди получают порционально, помалу ответы. 그래서 전도자의 삶이라는 것은 이 전도가 삶이 되고 삶이 전도가 되는 것, 이것을 보고 전도자의 삶이라고 이렇게 말합니다. Что такое жизнь благовестника? Жизнь благовестника, когда я живу в благовестии, и благовестие в моей жизни получается. 바로 전도와 삶이 분리되지 않고 하나로 연결되고 일치되는 것을 말하죠. Это когда не разделяется моя жизнь и проповедование, когда все это в одном происходит. 통역하신 분 소리가 잘 안 들려요? 통역하시는 분, 목사님. 소리가 좀 안 들려? 소리가 끊기네, 많이. 그래요? 그럼 마이크를 빼보세요. 잠시만요. 이렇게 마이크 테스트 더 안 들리네. 안 들려요? 네. Не слышно, да, вам? 좀 된 것 Не 같고. слышно? Хорошо слышно или не слышно? Да, Перевод. хорошо слышно. слышно хорошо. 잘 잘 들리는데요? 들립니다, 목사님. 잘 들려요? 예, 예. 자, 네, 전도가 잘 들려요. 삶이 되고, 전도가 삶이 되고, 삶이 전도가 되는 것. 그게 바로 전도자의 삶이죠. Жизнь благовестника – это когда моя жизнь благовестия протекает, и благовестие получается в моей жизни. 그래서 우리가 삶이라고 할 때는 오늘 하루의 일상, 스케줄을 보고 우리가 삶이라고 그러죠. И когда мы смотрим на расписание своей жизни, когда мы видим, что происходит, мы можем найти там расписание проповедования. 그 오늘이라는 그 하루 속에는 우리의 하루의 일상이 있고 스케줄이 있잖아요. Есть повседневные дела, которые мы совершаем в повседневной жизни. 그 일상과 스케줄 속에서 이루어지는 전도를 보고 전도자의 삶이라고 해요. И когда в этой повседневной жизни совершается проповедование, это и есть жизнь проповедника, жизнь благовестника. 특히나 이 스케줄을 가지고 전도 계획을 세우고 그 속에서 전도를 하는 것, 이것이 바로 또 전도자의 삶의 핵심이라고 볼 수 있죠. Можно сказать, что когда мы устанавливаем планы на проповедование в своей жизни, это и есть основа жизни благовестника. 스케줄 전도를 위해서 우리가 전제되어야 할 부분이 바로 사모늘입니다. И вот стержень проповедной это 3 сегодня. 첫 번째로 사모늘이 나의 삶의 중심축이 돼야 됩니다. Должно подготовиться, это должно стать основой моей жизни. 그래서 오늘 하루에 그 삶을 말씀, 전도, 기도 중심으로 살아가는 것입니다. Мы должны жить сосредоточенно на слове, проповедовании и молитве. 나의 오늘 붙잡은 말씀이 나의 현장 속에서 스케일 속에서 성취되는 것을 체험하는 것입니다. И слово на сегодня, когда я испытываю действие этого слова, свершение этого слова на местах действия. 그래서 이 산모들이 결국 내가 오늘 하루 현장에서 성취되기까지는 좀 시간이 걸리게 됩니다.
Три сегодня, совершение трех сегодня, оно занимает, конечно же, время в нашей жизни. 저희 교인들도 보면은 어떤 교인은 그냥 사모늘만 계속 하는 분이 있고요. У нас в церкви есть прихожане, которые постоянно находятся в трех сегодня. 어떤 분은 사모늘을 가지고 오늘 하루의 그 삶 속에서, 스케줄 속에서 전도의 문을 열고 또 제자를 찾는 그 현장화까지 가는 그런 분도 있습니다. Также есть те, которые действительно исполняют эти три сегодня, ставят учеников и исполняют проповедование на сегодня. 그래서 사모늘이 먼저 개인화가 돼야 됩니다. Сначала должна произойти индивидуализация трех сегодня. 그러면 시간표에 따라 체질화가 되고 누리화가 되고 또 생활화가 되고 현장화가 됩니다. И впоследствии это становится сущностью, наслаждением, нормой жизни и местом действия. 이 사모늘이 개인화되는 과정을 통해서 나 개인이 치유되고 또 많은 게 바뀌게 되고 또 이렇게 신앙이 세워지는 것을 이렇게 보게 됩니다. Через индивидуализацию трех сегодня я получаю исцеление, изменяется моя жизнедеятельность, и я могу увидеть, как многое меняется в моей жизни. 나의 삶의 중심이 말씀, 기도, 전도 중심의 삶으로 바뀌게 되는 거죠. Основой моей жизни становится слово, молитва и проповедование. 그래서 사모늘이 나의 삶의 중심축이 될 때 오는 몇 가지 증거들이 있습니다. Есть три сегодня, то, что является стержнем моей жизни. 첫 번째로 영적인 규모가 세워집니다. Первое, устанавливается духовный баланс. 굉장히 안정된 신앙으로 세워지는 것을 보게 됩니다. То, что наша жизнь, она протекает стабильно, жизнь веры. 성경에 보면 하나님은 무질서의 하나님이 아니요 질서의 하나님, 평강의 하나님이라 이렇게 말씀했거든요. В Библии написано, что Бог – это Бог порядка и Бог мира, покоя. 사모늘이 나의 삶의 중심이 되기 전에는 늘 육신적이고 또 문제 앞에서 흔들리고 시험 들고 갈등하는 불신앙하는 그런 신앙이 이렇게 내면의 질서가 세워지는 것을 보게 됩니다. Когда я освобождаюсь от неправильной сложной конституции, когда я освобождаюсь от сущности, когда я делаю что-то по-своему, это и есть установление стержня моей жизни, духовный баланс. 사모들이 내 삶의 중심이 되면 성령 인도받는 것에 예민해집니다. Если стержнем моей жизни станет при сегодня, я буду очень чуток к тому, чтобы действительно видеть, в чем заключается план Божий. 사모들이 아직 내게 생활화가 안 되고 현장화가 안 된다는 것은 아직 이분이 치유되고 세워져야 되는 그런 과정이 필요한 것입니다. Если у человека до сих пор не установился стержень жизни, то нужно получать исцеление, нужно изменять свои жизненные привычки. 사모들이 나의 삶의 중심축이 되면 영적인 성장이 이루어집니다. Если три сегодня станет стержнем моей жизни, то будет происходить духовный рост. 저희 교회도 이렇게 확인해 보면 신앙생활을 뭐 30년, 40년 했는데도 신앙적으로 보면 어린아이의 신앙들이 많아요. В нашей церкви есть прихожане, которые более 30 лет ведут жизнь веры, но их вера подобна вере детей. 신앙생활은 오래 했지만 신앙의 성장이 전혀 안 된 것입니다. Долго ведут жизнь веры, но духовного роста не происходит, можно такого. 그런 성도들을 확인해 보면 전혀 말씀, 기도, 전도 중심의 삶이 안 돼 있습니다.
Если посмотреть на таких верующих, то можно увидеть, что у них нету духовного баланса. 거의 강단 말씀, 교회 문 나서면은 강단 말씀 잊고 삽니다. 육신적인 삶, 세상적인 삶을 살죠. И обычно такие люди, если посмотреть на их жизнь, они ведут плотской образ жизни. 기도의 삶을 살지 않습니다. Они не ведут жизнь молитвы, 그러니 전도는 꿈에도 생각도 못하죠. поэтому даже у них в мыслях нету проповедовать. 말씀, 기도, 전도가 나의 삶의 중심이 되면 왜 영적 성장이 이루어질까요? Если три сегодня станет стержнем моей жизни, почему происходит духовный рост? 자, 말씀, 기도, 전도는 성령이 임하는, 성령이 역사하는 통로이기 때문인 것입니다. Слово, молитва и проповедование– это есть путь к познанию и возрастанию. 자연적으로 치유되고 세워지게 돼 있는 것입니다. Автоматически происходит исцеление, и мы начинаем расти. 또한 사모들이 나의 삶의 중심축이 되면 틀린, 각인, 뿌리, 체질이 다 바뀌게 됩니다. Если три сегодня станет стержнем моей жизни, то будет изменяться запечатленный корень и сущность. 그리고 그 내면에 그런 망대가 바뀌게 됩니다. И тогда будет меняться башня. 이 복음 아닌 다른 망대들이 세워져 있기 때문에 이 전도자의 삶을 살 수가 없는 것이죠. Если не башня Евангелия установлена в человеке, то жизнь благовестника не будет получаться. 이 사모늘의 망대가 견고히 세워지게 되는 것이죠. Нужно поставить башню трех сегодня. 그리고 그 내면에 이런 쓴뿌리들이 뿌리 뽑혀 나오게 돼 있습니다. И обычно будут выходить горькие корни. 이런 불신앙의 쓴뿌리, 영적 문제 쓴뿌리, 그게 뽑혀 나오게 되죠. Горькие корни неверия, горькие корни духовных проблем будут выходить. 그리고 네 번째로 삶의 우선순위가 바뀌게 됩니다. И в-четвертых, это приоритет жизни будет меняться. 말씀, 기도, 전도 중심의 삶으로 자연스럽게 바뀌어가게 되죠. Автоматически будет происходить изменение нашей жизни на три сегодня, на слово, молитву и проповедование. 그래서 우리 전도자 유광수 목사님은 한참 전도 운동 펼칠 때 전날 오후에 이 사모노를 잡으셨습니다. И наш благовестник, пастор Иван Шу, когда начал движение проповедования, сразу же, в первый же день, он ухватился за три сегодня. 내일 하루의 스케줄을 넣고 그 전날 오후에 사모노를 잡고 전도 자료를 다 준비한 것입니다. За день до проповедования он уже подготавливал расписание и материалы проповедования. 저 같은 경우는 새벽 예배 끝나고 이제 이른 아침에 이 사모노를 잡습니다. И я, например, после утренней молитвы обычно ухватываюсь за три сегодня. 오늘 하루의 스케줄을 넣고 또 내가 이 관계하고 있는 대상자를 놓고 사모노를 잡습니다. И смотря на расписание на сегодняшний день, смотрю тех претендентов, которые должны получить спасение, и начинаю к ним, определенно к ним применять три сегодня. 이 사모들이 개인화되고 체질화되고 누림화되고 생활화되기까지는 저도 오랜 시간이 걸렸습니다. Для меня тоже, пока три сегодня стало индивидуализацией, когда это стало сущностью, наслаждением и нормой жизни, это занимает время. 그 과정 속에 제가 많이 치유되고
또 바뀌게 되고 또 전도 제자로 세워져 가는 것을 이렇게 조금씩 확인하고 있습니다. В процессе я проверяю, насколько я исцеляюсь, насколько меняются мои жизненные привычки и насколько через меня ставятся ученики. 이제는 이제 다른 우리 교인들에게 또 저를 알고 있는 분들에게 이 사모늘의 중요성과 이 전도자의 삶을 이렇게 이야기할 정도로 까지 조금 체질화가 된 것 같습니다. Не до такой степени, что это становится сущностью, что я прихожанам или знакомым своим все время передаю о том, что есть такое три сегодня. 그리고 다섯 번째로 사모들이 나의 삶의 중심축이 되면 하나님의 시간표가 정확하게 움직이게 돼 있습니다. И в-пятых, три сегодня, если станет стержнем моей жизни, я смогу увидеть Божье расписание. 이 사도행전 3장에 보면 베드로가 제9시 기도 시간에 성전에 기도하러 갔다 이렇게 말씀하죠. В Деянии 3 главе 1 стихе написано: Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы 9. 유대인들은 정시 기도의 스케줄이 있습니다. У иудеев есть расписание молитвы определенное. 그래서 시간과 장소를 정해서 기도하죠. Они определяют время и определяют место для молитвы. 베드로도 정시 기도의 스케줄을 가지고 제9시 기도의 시간에 성전에 장소, 성전에 기도하러 갔던 것입니다. Петр с Иоанном тоже для себя определили время и место молитвы и шли для этого в храм. 근데 전에도 봤던 그런 안준뱅이였거든요. Они до этого тоже видели, наверное, этого хромого. 근데 전에는 그 안준뱅이가 하나의 구제 대상이고 정말 불쌍한 사람이었어요. До этого в их глазах он был человеком, который вызывал жалость или кому нужно было помочь чем-то материально. 그 안준뱅이에게는 돈이 필요하고 먹을 것이 필요한 그런 구제 대상으로 보였던 것입니다. Они смотрели на человека, который имеет нужду в еде или в каких-то материальных благах. 근데 하나님의 시간표가 되니까 그 안준뱅이의 영적인 상태가 보인 것입니다. Но когда пришло расписание, они увидели духовное расписание хромого. 그래서 주목해서 봤다고 그랬죠. И они увидели его. 그래서 금과 은은 내게 없거니와 내게 있는 것으로 네게 주노니 나사렛 예수 그리스도 이름으로 일어나 걸으라고 선포했죠. И Петр с Иоанном, смотревшись с него, сказали: взгляни на нас. И он пристально осмотрел, и они сказали: серебра и золота нет у меня, я что имею, то даю тебе во имя Иисуса Христа, встань и ходи. 근데 안준뱅이가 일어난 게 중요한 게 아닙니다. Важность заключается не в том, что хромой встал на ноги. 이 안준뱅이가 일어나서 성전에 들어가서 하나님을 찬미하면서 영광을 돌렸다는 것입니다. Написано, что этот хромой, он стал скачить и хвалить Бога и вошел так в храм. 이 안준뱅이를 통해서 예루살렘의 전도의 큰 문이 열린 것입니다. Через этого хромого в Иерусалиме открылись огромные двери. 우리가 사모늘이 중심축이 되고 스케줄을 가지고 전도하게 되면 이런 안준뱅이에 일어난 그런 역사가 우리의 발걸음에 반드시 일어나게 되는 것입니다. И если три сегодня сделать стержнем моей жизни, мы увидим Божье расписание и увидим, что так же, как и у Петра с Иоанном, у нас будут происходить такие же действия. 두 번째로 사모늘 중심의 스케줄입니다. Второе. Расписание, сосредоточенное на трех сегодня. 이 사모늘이 중심이 된 자의 스케줄 속에 하나님의 절대 계획이 있는 것입니다. У того, кто сделал три сегодня основой своей жизни, стержнем своей жизни, происходит абсолютный план Божий. 사도행전 16장에 보면 바울이 이 빌립보 지역에 들어가서 기도할 곳을 찾았다고 말씀하고 있죠. В Деянии 16 главе говорится, что апостол Павел
находясь в Филиппов, искал место, где бы ему помолиться. 그래서 기도할 곳이 있을까 하여 그렇게 기록되어 있습니다. Написано, нет ли места для молитвы? 바울은 바로 기도의 스케줄을 가지고 하루를 살았다는 것을 보게 됩니다. Мы можем увидеть, что апостол Павел жил сосредоточенный на молитве, жизнь его складывал. 그래서 강가로 가서 이제 기도하러 가는데 거기에 여자들이 모여서 기도하고 있는 것입니다. Идя к реке, он увидел молиться, он увидел женщин. 바울은 항상 말씀, 기도, 전도의 스케줄을 가지고 하루를 살았기 때문에 오늘 붙잡은 말씀을 이 여자들에게 전달한 것입니다. Так как Павел жил сосредоточенно на трех сегодня, он ухватился за слово и пошел к этим женщинам. 거기에 보면 주께서 루디아의 마음을 여사 바울의 말을 듣게 하신지라 이렇게 나와 있습니다. И здесь говорится о том, что Лидия открыла свое сердце, отверзла свое сердце и внимала тому, что говорил Павел. 나를 주 믿는 자로 알거든 내 집에 와서 아까 전한 복음을 다시 전해달라 강청을 하죠. И она сказала, если ты нашел верное меня, то войди в дом мой и расскажи о том Евангелии, о котором ты только что говорил. 오늘 하루의 스케줄 속에서 정확하게 예비된 제자를 찾는 것입니다. В сегодняшнем расписании нужно найти конкретного ученика, которого Господь приготовил. 자, 오늘 하루 사문을 중심의 그 스케줄 속에 하나님의 절대 시간표가 움직이는 것입니다. Бог в трех сегодня движет абсолютным расписанием. 사도행전 10장에 보면 두 인물이 나옵니다. Если посмотреть Деяния 10 главу, выходят две личности. 바로 고넬료와 베드로가 나옵니다. Выходит Корнилий и Петр. 거기 보면 이달리아 대 백부장 고넬료 이렇게 나오죠. Написано, что в Италии был сотник Корнилий. 로마 황제 곁에 있는 그런 중요한 경호대장을 바로 가이사라에 파송한 것입니다. Он был отправлен к Кесарию, чтобы быть действительно наместником там, самим, самим царем, который его послал туда. 그리고 베드로는 요빠의 무두장이 피장의 집에 있었죠. Петр находился в доме кожевника Петра. 거기에 보면 고넬료가 제9시에 기도 시간에 정시 기도를 했다고 나왔죠. И выходит то, что Корнилий тоже, определив время, молился. 거기에 이제 기도하다가 환상을 보게 됩니다. И когда они молились, он молился, он увидел видение. 사람을 보내서 요빠에 있는 베드로를 초청해 오라고 말합니다. И было сказано видение, что иди в Иопию и призови человека, которого звать Петром. 그래서 고넬료가 종을 요빠에 이 베드로를 초청하기 위해서 보내죠. И вот он отправил слугу, чтобы тот пригласил Петра в его дом. 그런데 그 시간에 베드로가 정시 기도의 스케줄을 가지고 제6시 기도 시간에 기도하다가 동일하게 환상을 보게 됩니다. Ну и Петр в определенное время, молясь, тоже увидел видение. 보자기가 네 기퉁이에 보자기가 하늘에서 내려오는데 율법에 부정하다고 하는 그 짐승들이 거기에 다 있게 있는 것입니다. И написано, что некоторый сосуд сходил с неба, и там были нечистые животные. 그러면서 하나님의 음성이 들리죠. 잡아먹으라 그러죠. И глаз Божий, закали и ешь. 베드로가 이건 부정한 짐승이기 때문에 잡아먹을 수 없습니다. 그래.
Но Петр сказал: нет, Господи, я никогда не ел ничего скверного или нечистого. 하나님께서 정결하게 했기 때문에 잡아먹으라는 거죠. Ну, тогда в другой раз был глаз и сказал, то, что Бог очистил, то не почитай нечисто. 그런데 밖에서 누가 문을 두드리는 거죠. И в это время кто-то постучался в двери. 바로 고넬료가 보낸 종이죠. Это был раб, которого послал Корнилий. 자, 이게 바로 스케일 전도입니다. Это и есть абсолютное расписание. 말씀, 기도, 전도의 스케줄을 가지고 오늘 하루를 살 때 하나님이 이런 절대적인 시간표를 움직인다는 거죠. Когда мы действительно движемся, когда движемся вперед сегодня, Бог дает нам абсолютное расписание. 세 번째로 삼원을 중심의 스케줄 속에 절대 만남을 하나님이 주선하십니다. И когда мы находим расписание сосредоточено на трех сегодня, происходит абсолютная встреча. 이 요한복음 4장에 보면 예수님과 사마리아 여인의 그 만남이 나오죠. В Евангелии от Иоанна, 4 главе, выходит встреча Иисуса с самарянкой. 여러분이 오늘의 말씀을 가지고 만나는 사람과 대화할 때 그 대화가 얼마나 중요한가 여기에 나와 있습니다. И когда мы находимся в молитве, и когда мы знаем расписание, очень важные встречи происходят. 예수님이 제자들과 함께 사마리아 땅에 들어가셨죠. Иисус со своими учениками пришел в землю самарийскую. 제자들은 음식을 사러 갔고 예수님 혼자 그 수가성 우물가에 남아 계셨습니다. Ученики пошли купить что-нибудь съестное, а Иисус один сидел. 그 사마리아 성에 들어가는 것도 오늘의 전도 계획 속에 전도의 스케일 속에 들어가 있었겠죠. И женщина-самарянка, которая пришла почерпнуть воды, тоже была в расписании Божьем. 한 여인이 물동이를 이고 우물가로 옵니다. И вот она взяла сосуд и шла к колодезю почерпнуть воду. 예수님은 이미 오늘 하루 만나는 사람과 대화할 수 있는 오늘의 말씀을 가지고 이 여인에게 물을 좀 달라 이렇게 말합니다. Иисус, уже имея конкретное слово на сегодня, сказал ей: дай мне воды. 여자가 이 우물은 깊고 그릇도 없는데 어떻게 내가 물을 길러 드리겠습니까? 이렇게 말하죠. Но эта женщина сказала: колодец настолько глубокий, как я могу тебе, и почерпнуть-то нечем, как тебе дать воды? 자, 물이라는 대화로 문을 열어서 그 다음에 생수로 옮겨갑니다. И они говорили о воде, и впоследствии перешли на тему воды живой. 내가 주는 물은 영원히 목마르지 않을 것이다. И он сказал: воду, которую я даю, вы, выпив, не возжаждете вовек. 이 여자가 주여 그 물을 나에게 줘서 이 우물에 와서 이 물을 기르지 않게 해주세요 말합니다. И тогда женщина говорит: дай мне испить этой воды, чтобы я уже не приходила сюда и не почерпывала здесь воду. 예수님은 이 사마리아 여인과의 대화를 통해 이 사마리아 여자가 바로 갈급한 여자라는 것을 알게 되죠. Через общение с этой женщиной Иисус увидел, что она жаждущая. 이 여자의 목마름은 바로 영적인 갈증이었죠. Ее жажда заключалась в духовной потребности. 예수님이 갑자기 대화의 주제를 바꿉니다. И Иисус сразу тему разговора меняет. 네 남편을 데려와라 그랬죠. Он говорит ей: приведи своего мужа. 나는 남편이 없습니다. Она сказала: нет у меня мужа. 네 말이 맞다. 원래 남편 다섯이었는데 다 이혼하고 여섯 번째 남자는 남편이 아니고 그냥 동거하는 중이다. 예수님이 딱 지적합니다. Иисус ей сказал: ты правду сказала, у тебя было 5 мужей, а нынешний муж, он
просто сожитель твой. 근데 이 여자가 대화 속에서 반응을 보입니다. И мы видим реакцию этой женщины. 예수님을 보고 당신은 선지자로서이다. Она говорит, ты пророк, великий сразу сказал ему. 그러면서 우리는 이 사마리아 여기 산에서 예배를 드리는데 당신네들은 예루살렘에서 예배를 드린다 하더이다. 이렇게 이야기하죠. И она говорит, предки наши приносили здесь на горе сей, а иудеи приносят там, в Иерусалиме. 자, 물로 시작했던 대화가 예배로 옮겨져 갑니다. Общение, которое началось с воды, перешло в стадию, когда они стали разговаривать о служении. 이 산으로도 말고 예루살렘으로도 말고 너희가 참으로 신령과 진정으로 예배할 때가 오느니라. Иисус сказал, что приходит время, когда и не на горе сей, и не в Иерусалиме, но люди будут приносить служение в духе и истине. 그런데 이 여자가 얼마만큼 예비된 여자냐면 그리스도를 언급합니다. Насколько она была подготовленной женщиной, она сказала, ты Христос, сразу же определила это. 장차 그리스도가 오시면 우리가 참 예배를 드릴 수 있을 줄 믿습니다. 이렇게 말하죠. Она сказала, если придет истинно Христос, то мы сможем приносить служение. 예수님이 바로 답을 주죠. 내가 바로 그 그리스도다. 이렇게 말하죠. И Иисус дает ей сразу ответ, я есть тот Христос. 여자가 그 물동이를 그냥 거기다 두고 마을로 가서 우리가 기다리는 그리스도가 바로 저 우물가에 있다. 와 보라. 바로 전도자로 바뀝니다. И она стала сразу благовестницей, которая оставила сосуд свой, пошла в селение и стала говорить, что я встретила Христа у колодца, я общалась со Христом. 자, 예수님이 오늘의 말씀을 가지고 그 여인과 대화를 했는데 정확하게 그리스도로 답을 주고 이 여자가 전도자로 바뀌잖아요. И вот Иисус, он общался с ней, подготовленной в расписании Божьем, и сразу сделал ее благовестницей. 마태복음 13장에 보면 제자들이 다 숨겨져 있다 이렇게 말합니다. В Матфея 13 главе мы видим, что ученики сокрыты все. 이런 숨은 제자들이 오늘 말씀 기도 전도의 스케일 속에서 찾아지는 것입니다. И мы можем их найти в слове, молитве и проповедовании. 그래서 세 번째 스케일 전도가 하나님이 가장 원하는 전도. И третье, проповедование по расписанию, это есть то, что больше всего желает Господь. 이 스케줄 전도가 되려면 사모늘이 전제가 돼야 됩니다. Проповедование по расписанию, если чтобы получалось, мы должны стать гениями трех сегодня. 자, 스케줄에는 세 가지가 있죠. Есть три момента проповедования по расписанию. 바로 만남과 장소와 사건이 있죠. Это есть встреча, есть место, есть события. 자, 오늘의 하루의 스케줄 속에 우리는 이 사람들을 만나고 또 어느 장소에 가게 되죠. В сегодняшнем расписании есть люди, с которыми мы встречаемся, места, в которые мы идем. 또 오늘 하루의 스케줄 속에 원하지 않는 그런 사건을 만나기도 하죠. И в сегодняшнем расписании мы встречаемся с какими-то обстоятельствами. 창세기 24장에 보면 아브라함의 늙은 종 엘리에셀이 나옵니다. И в Бытие 24 главе мы видим старого слугу Елиезера. 그 아브라함의 이제 심부름을 하게 되죠. И вот он по просьбе своего хозяина Авраама идет. 내 고향 땅에 가서 내 아들 이삭을 위하여 베풀감을 찾아오라는 것입니다. И он говорит ему, иди в землю родства моего и приведи женщину для сына моего Исаака.
주소도 알려주지 않고 내 고향에 가서 그 언약을 이을 이삭의 배필감을 찾아오라는 거죠. Даже не сказав ему конкретного адреса, просто он ему говорит, иди и приведи женщину для сына моего. 하나님께서 앞서서 다 준비해 놨을 것이다. 그렇게 말합니다. И он сказал, Господь будет впереди и все приготовит. 이 엘리에셀도 마찬가지죠. 그 И 우물에서 이제 오늘의 말씀을 가지고 기도합니다. Элизер то же самое, он возле колодца просто ухватился за сегодняшнее слово и молился. 오늘 우물가에 오는 이 처녀들에게 내가 이 말씀을 전달할 때 거기에 반응하는 그 여자 처녀를 만나게 해주세요. 기도하죠. И он молился, дай мне та, которая будет реагировать на то, что я говорю и делаю, дай мне встречу с ней. 내가 먼 길을 왔는데 목이 마르니 저 샘에서 물을 길러서 나에게 물을 길러달라. 이런 멘트를 했을 때 말을 전할 때 반응하는 그 처녀가 바로 이삭의 아내가 될 것입니다. 이렇게 기도하죠. И он молился так, та, которая, когда я скажу, я вот пришел издалека, и горло мое пересохло, и которая сразу же ответит и даст мне испить воды, это жена для Исаака. 그 기도가 끝나자마자 한 처녀가 물동이를 이고 그 우물가로 오죠. И вот как только он закончил молитву, он видит, что идет женщина с сосудом, чтобы подчеркнуть воды. 이 엘리에셀이 깜짝 놀라면서 이 기도하면서 그 처녀에게 오늘 붙잡은 오늘의 말씀을 전달합니다. И Лизер был удивлен, и сразу же он ей сразу же передал слово, за которое он ухватился. 내가 먼 길을 왔는데 목이 마르다. 저 샘에서 나에게 물을 길러 좀 달라. Но он ей говорит, я вот пришел издалека, и горло мое пересохло, дай мне испить из этого колодца. 그때는 저녁 때기 때문에 빨리 물을 길러 가서 가족들을 위해서 저녁을 지어야 할 때거든. Это был вечер, и поэтому нужно было быстрее воду набрать ради своей семьи, чтобы можно было приготовить еды. 그리고 이스라엘 땅은 샘이 굉장히 깊잖아요. 물 한 번 길어 오르는데 시간이 많이 걸립니다. И там очень глубоко, и в Израиле, поэтому очень долго, это много занимает времени, чтобы подчеркнуть воды. 그런데 그 처녀가 말씀에 반응을 보이는 거예요. Но эта девушка, она отреагировала на ту просьбу, которую ей дал и попросил ее Элизер. 물을 길러서 그 아브라함에게 아니 그 엘리에셀에게 주고 낙타에게도 물을 주죠. Она сказала, я дам тебе испить, и также сразу же дам лошадей твоих напою. 거기서 찾아낸 그 여자가 바로 장차 이삭의 아내가 될 리브가입니다. Эта женщина стала женой Исаака, Ревекка. 교인들이 강단의 말씀을 가지고 하루의 스케줄 속에서 만나는 사람과 대화를 통해 이런 하나님의 현장에 예비된 리브가 같은 그런 제자를 찾아내는 것을 한 번만 체험하면 이 예배 드리는 게 달라집니다. Если верующие, как Елизер, они испытают это слово, за которое ухватились, увидят встречу и увидят, как через эту встречу выходит ученица, подобная Ревекке, то их служение, отношение к служению поменяется. 이 교인들이 이걸 한 번도 체험을 못해요. Прихожане ни разу это не испытали. 한 번만 체험하게 되면 말씀이 성취되는 것을 확인하는 것입니다. Если один раз испытают, они увидят, как Слово Божье исполняется. 주일 예배를 놓고 강단을 놓고 목사님을 놓고 기도하지 않을 수가 없습니다. И тогда они не смогут не молиться за воскресное богослужение, за кафедру и за пастора.
주일날 한 30분, 1시간 전에 와가지고 주보 보고 말씀 찾고 기도로 준비합니다, 예배를. В воскресенье за полчаса, за час приходят и через тему проповеди они уже получают благодать. 한 주간에 성취될 말씀을 붙잡아야 되기 때문이죠. Это по причине того, что нужно ухватиться за слово, которое будет им на неделю. 예배 드릴 때 보면 사람 잡아먹을 듯이 눈이 초롱초롱합니다. Во время служения, как будто он хочет съесть человека, его глаза должны так гореть. 한마디라도 놓치지 않으려고 집중합니다. Чтобы ни одно слово не упустить, сосредоточенно слушать слово. 어떤 교인들을 보면 예배 드릴 때 보면 썩은 동태 눈이 돼가지고요. 비실비실 해가지고 꾸벅꾸벅 졸고 이게 사모들이 안 되고 있다는 증거 아니에요. Некоторых прихожан, если посмотреть, в их глазах нету огня, поэтому это сразу говорит о том, что они не живут в трех сегодня. 자, 그래서 스케줄은 만남, 장소, 사건을 말합니다. Расписание говорит о встрече, о месте и событии. 그리고 이 세 가지 스케줄을 가지고 하루의 삶을 사는 걸 말합니다. И говорят о трех расписаниях в моей жизни. 여러분이 아침에 일어나면 영적인 스케줄을 먼저 잡아야 돼요. Поэтому с утра встав, найдите духовное расписание. 그래서 아침에 일어나면 말씀, 기도, 전도 스케줄을 반드시 잡고 하루를 살아야 돼요. И в течение дня я желаю, чтобы вы держались за расписание слова, молитвы и проповедования. 베드로전서 3장 15절에 보면 너희 속에 있는 소망에 관한 이유를 묻는 자에게는 대답할 것을 항상 준비하라고 말하고 있죠. 1 Петра 3 главе 15 стихе написано: «Будьте всегда готовы всякому требующему у вас отчета в вашем уповании дать ответ». 오늘의 말씀을 항상 가지고 하루를 살아는 거죠. Ухватившись за слово на сегодня, в течение дня мы живем. 저 같은 경우는 오늘의 말씀을 잡을 때 5가지 포인트를 가지고 잡습니다. Есть 5 за то, что я ухвачиваюсь на сегодня. 이것은 바로 우리의 전도자 유광수 목사님이 하신 말씀입니다. Это слово, которое передавал благовестник пастор Иванцов. 자, 오늘의 말씀을 잡을 때 한 단어에 집중하라. Чтобы ухватиться за сегодняшнее слово, ключевое слово, одно слово должно. 그 한 단어와 관계된 한 문장을 잡으라. И через разговор об проповеди одно предложение. 그리고 대상자를 결정하라. Объект проповедования нужно. 예수님이 그 사마리아 여인에게 물을 좀 달라 하는 것처럼 대화어를 준비하는 것입니다. Как Иисус спросил у самарянки испить воды, мы должны увидеть объект проповедования. 이 5가지 포인트는 여러분이 참조하시면 됩니다. Я желаю, чтобы вы использовали этих 5 поинтов. 자, 그래서 기도의 스케줄은 오늘 하루 나의 스케줄이 바로 기도의 내용입니다. Расписание молитвы – это и содержание расписания сегодня. 예수님이 중언부언 하지 말라고 그랬죠. Иисус сказал: бодрствуйте. 여러분도 누가 똑같은 말을 계속 반복해서 이야기하면 듣기 싫고 식상하잖아요. Есть люди, которые повторяют что-то, говорят, уже не хочется их слушать. 예수님도 마찬가지입니다. То же самое Иисус. 오늘 하루에 나의 모든 스케줄이 바로 오늘 내가 기도해야 될 내용입니다. Расписание молитвы – это содержание расписания на сегодня. 오늘의 말씀을 가지고 전도 스케줄을 잡아야 됩니다. И сегодняшнее слово, ухватив, мы должны увидеть расписание проповедования.
그리고 구원의 길, 개인 양육 마스터가 돼야 됩니다. Путь спасения и мастером нужно стать по личному воспитанию мастера. 그 스케줄 속에서 만남을 소중히 여겨야 됩니다. В этом расписании каждая встреча, она важна. 그래서 작은 만남을 소중히 하라. Цени малые встречи. 그 영혼을 스케줄 속에서 만나는 사람을 다 그물에 담아야 됩니다. Нужно составить список тех людей, с которыми ты будешь встречаться. 그래서 마태복음 13장에 보면 물고기, 그물 비유가 나오죠. Матфея 13 главе выходит притча о рыбке. 그 스케줄 속에서 만나는 사람 명단을 기록해서 영혼을 관리하라는 것입니다. И составив список имен, нужно управлять, 그 смотреть. 속에서 숨은 제자가 드러나는 그런 시간표가 오게 됩니다. В этом мы увидим сокрытого ученика в этом расписании. 자, 결론적으로 하나님이 가장 원하시는 삶이 전도자의 삶입니다. В заключение, жизнь, угодная Богу, это жизнь благовестия. 전도가 삶이 되고 삶이 전도가 되는 것입니다. Когда проповедование станет жизнью, жизнь станет проповедованием. 전도자의 삶에 일심 전심 지속하는 여러분 되길 바랍니다. Я желаю, чтобы у вас было единое сердце от всей души и постоянства. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님, 오늘 우리 중앙아시아 러시아권에 있는 모든 제자들이 사모늘이 인생의 중심축이 되어 스케줄 전도를 통해 말씀 성취 기도응답 전도 역사를 체험케 하여 주옵소서. Благослови, Господь, учеников, находящихся в русскоязычных странах, чтобы действительно в расписании жизни благовестника они увидели важность каждой встречи, и действительно Бог, дай испытать им исполнение слова, оживотворение мест действия. 그래서 참 응답의 증인 되게 하여 주옵소서. Дай стать свидетелями истинного ответа. 예수님의 이름으로 기도합나이다. Именем Иисуса Христа молимся. 네, 감사합니다. Благодарю. Сейчас принесем пожертвования и восхвалим Господа гимном 50-м «Все Иисусу отдаю я». 찬송가 50장 부르면서 중요한 헌금 드리도록 하겠습니다. Все Иисусу отдаю я, весь Ему принадлежу. Упование и смирение пред лицом Его хожу. Все я отдаю, все я отдаю, все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю, все Иисусу отдаю я, все кладу к Его ногам, суету отверг земную, направляюсь к небесам, все я отдаю, все я отдаю, все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю, все Иисусу отдаю я, весь хочу Христовым быть, Дух предвечный да научит знать Христа, Христа любить. Все я отдаю, все я отдаю, все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю.
Молитвой за пожертвования и молитвой благословления помолится пастор Иван. 이반 목사님 축도로 헌금 위에 기도하시고 축도로 예배를 마치도록 하시겠습니다. Приветствую всех. Всемогущий Господь, я благодарю Тебя за Твою благодать, которую Ты даровал нам во Христе Иисусе, что мы можем сегодня наполняться Словом Твоим, Господь Иисус, идти в Твоем Божьем расписании и находиться, Господь, в ответе на молитву, Господь Иисус, и наслаждаться расписанием проповедования. 전능하신 하나님 감사를 드립니다. 우리가 사모늘 스케줄 속에서 우리가 참 응답받고 참 말씀을 성취하는 것을 보이시도록 하니까 감사를 드립니다. Я благодарю Тебя, что мы можем жертвовать, Господь, ради, Господь, восстановления экономики, восстановления миссионерства, проповедования, восстановления ремнантов. Ты действуешь Святым Духом в этом. 오늘 우리 이 헌금 드리면서 우리가 중요한 우리가 경제 회복, 전도와 선교 회복, 그리고 렘넌트 회복 쓰임 받으니까 감사를 드립니다. И пусть сокрушатся темные силы в 237 странах и 5000 народностях. Через пожертвования восстановится также экономика света. 237 나라 5천 천족 속에서 모든 흑암이 꺾이시고 그리고 빛의 경제가 회복되는 것을 원하옵나이다. И входя в расписание слова, которое Ты нам даешь, Господь Иисус, в свое время, входя в расписание также молитвы, Господь Иисус, находясь в сосредоточенной молитве 24 часа, и также, Господь Иисус, видя расписание встреч, Господь Иисус, дай не упускать, Господь Иисус Христос, Твое расписание в нашей жизни, в жизни церкви и на местах действия. 오늘 우리 말씀 스케줄 속에서 기도 스케줄 속에서 그리고 전도 스케줄 속에서 우리가 집중 기도 24, 25 영원한 기도 하도록 하옵소서. 우리 모든 현장에서 우리 가족 속에서 교회 속에서 이 말씀이 이루어지도록 하옵소서. И Ты воздействуй через эту школу Библии, чтобы было движение жизни, восстановление, движение Ремнант, движение 237, исцеление и духовного саммита. 이 전도학교 통해서 우리가 진짜 렘넌트 운동, 우리가 교회 운동, 그리고 우리가 237 전선적 살리는 지유 운동이 일어나도록 하옵소서. А теперь благодать Господа нашего Иисуса Христа, всеобъемлющая любовь Бога Отца, общение и руководство Святого Духа, да пребудет с народом Божьим, со всеми церквами, с этой школой Библии, со всеми участниками, со всеми ремнантами, отныне и во веки веков. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 그 크신 하나님의 사랑과 하나님의 성령님이 역사 인도 충만 통해서 우리 모든 교회들 위해 모든 전도자의 삶에 위해 지금부터 영원토록 함께 계실지어다. 아멘. 아멘. Пастору Кан-Ун Уквон, большая благодарность за драгоценное Слово Божье. И пастор Александр сегодня выполнял перевод, ему тоже большое спасибо. Форум и единодушную молитву проведет пастор И Док Кё. 오늘 네, 목사님 강건 목사님에게 감사드리고 그리고 알렉산더 목사에게도 감사드립니다. 오늘 포럼은 호 목사님 하시겠습니다. 네. 말씀 주셔서 감사합니다. Благодарим за слово. 또 통역해 주셔서 감사합니다. Благодарим за перевод. 은혜 받는데 끝까지 앉아 계셔서 감사합니다. И те, кто до конца получает благодать, тоже благодарим.
어, 한 분만 좀 같이 포럼하고, 어, 우리, 키르기스탄 우리 전도사님? 좀 말씀 좀 잘 들리셨어요? Проповедник 아까, из Киргизстана, хорошо слово было слышно? Да, хорошо. Вы мне говорите, да? Хорошо, 네, 네, спасибо. 네, 예, 간단하게 잘 좀 포럼, 네, 들렸습니다. 포럼 부탁드릴게요. Форум просим. Мгм. Благодарю Бога за это слово. Мгм. 이 말씀 하나님 앞에 감사드립니다. Мгм. Сегодня тоже утром, когда мы, ну, каждый день утром у нас есть молитва, ну, молитвенное собрание, там мы тему молитвы выявляем с молитвенного дневника и воскресное кафедральное слово повторяем, да, и одно с ремнантом мы одну молитву на весь день выявляем слово, молитву выявляем. И сейчас тоже вот слушая Слово Божье, подтвердилось, что сегодня было в молитвенном дневнике слово, да, что все, что во Христе Бог нам дал все. Восстановление, вот только во Христе, в Слове Божьем мы источник силы восстанавливаем. Первоначальный образ человека, да, первоначальный образ человека восстанавливаем. И и это наслаждаться этим благословением, Бог дал нам это. И сейчас тоже, слушая Слово Божие, я тоже очень большую благодать получила, то, что вот 3 сегодня, это и есть 3 сегодня, Бог 24 часа исполняет слово свое. Сейчас тоже через это Слово Божие обратно восстановились, наслаждались источником силы, да, что первоначальный образ человека восстановили, и что в этом слове, да, в слове молитвы проповедования в 3 сегодня вся наше благословение, духовный баланс будет, запечатление корень сущность, да, расписание 3 сосредоточенности, а в абсолютном Божьем плане будем жить, в абсолютном Божьем расписании будем жить. Это все сокрыто в 3 сегодня. Вот насколько важно нам 3 сегодня. Много сказала. 오늘 말씀, 네. 오늘 말씀 통해서 우리 새벽마다 아침마다 우리 기도 모임을 렘넌트들이랑 가지고 있는데요. 그리고 그 기도 수첩하고 그리고 주일 간단 말씀을 붙잡고 오늘 하루의 말씀과 기도를 잡고 있습니다. 그 말씀 오늘 말씀이 목사님 주셨던 말씀이 꼭 그 우리 아침 기도 수첩 동안 말씀이었어요. 그 오늘 기도 수첩 말씀은 하나님의 형상을 잃어버린 자들이 하나님 형상을 회복하시는 것은 너무 중요하고 그래서 이 사모넬과 오늘 스케줄 기도의 스케줄 우리 말씀의 스케줄 전도의 스케줄 다 숨기고 있으니까 우리가 그거를 한 단어, 한 문장을 붙잡고 모든 현장에서 승리하는 삶으로 살고 있습니다. 감사합니다. И 음, еще вот 세상에. Бог через пастора сказал сейчас, да, что одно слово, когда испытает человек, да, чада Божия, он будет молиться перед Словом Божьим. Вот через Ремнан тоже вижу, когда они испытывают Слово Божие, да, исполнение, видят в своей жизни, они прям, когда уже тему пишешь, уже слово передаешь, тему пишешь, они говорят, Бог обязательно исполнит это Слово Божье в нашей жизни. Прям, ну, вот так вот у них еще больше, когда они испытывают Слово Божье, еще больше у них жажда внимательно слушать Слово Божье появляется. Мгм. 그리고 오늘 목사님 말씀하는 대로 한 단어를 렘넌트가 붙잡으면 이 말씀이가 성취하는 것을 붙잡으면 집중력이 달라져요. 그래서 말씀 쓰면 그리고 바로 붙잡고 이 말씀이 성취하는 것은 그렇게 고백하고 있어요. 렘넌트들이. Спасибо. 감사합니다. 스바시바. 감사합니다. Мгм. 어,
이반 목사님, 이반 목사님, 그 교회에서 혹시 포럼 할 분 한 분 계세요? Пастор Иван, есть кто-нибудь один, кто форум у вас? 렘넌트 안녕. Камкаман. 잠깐만. Давай, Лен, Подождите. садись сюда. Кажется. 렘넌트 있구나. Лен, садись. Да, мама тебя поддержит. Что то есть сегодня это слово, молитва и проповедование. И когда у нас есть то сегодня, у нас есть у нас духовный баланс, духовный рост, и запечатляется в сущности. И когда у нас есть то сегодня, и тогда мы сможем поставить башню то сегодня, и у нас через то сегодня получается приоритет жизни и Божье расписание. Аминь. Сам 오늘 우리가 사문을 중심을 잡으면 우리가 연속 성장됐고 우리가 진짜 하나님이 주신 기도의 스케줄, 말씀의 스케줄, 그리고 전도의 스케줄 보게 되고 그리고 하나님의 절대적인 시간표를 그 속에서 우리 전도하는 스케줄에서 볼 수 있습니다. 이것을 우리 오늘 말씀 통해서 굳게 붙잡았습니다. 아멘. 아멘. 우리 렘넌트 몇 살이에요? Сколько лет ремнанту? 11. 11살입니다. 11살? 말씀 잘 붙잡았어요. Слово хорошо ухватилось. За слово хорошо ухватилось. 아빠한테, 우리 이반 목사님한테 맛있는 거 좀 사달라 그러세요. Пастору Ивану скажи, чтобы купил тебе что-нибудь вкусненькое. 이반 목사님한테 맛있는 거 사주셔야 돼. 아멘. 아멘. 네. 맛있는 거 사주셔야 돼. 지금 내일 우리 심재문 목사님이 개강 예배 인도하러 들어가십니다. 중앙아시아 연합 신학교. Пастор Шинджимун завтра улетает в Казахстан, в Среднеазиатскую духовную семинарию, чтобы лекции передавать там. 다음 주 이제 첫 주부터 진행이 되는데 여러분들이 강사님들 놓고 기도 많이 해주시기 바랍니다. Я желаю, чтобы молились за лекторов со следующей недели, начиная с первой лекции этого семестра. 그리고 가능하면은 좀 졸업을 하신 분이라도 좀 말씀을 계속 들어가서 청강으로 좀 말씀을 들으면 좋을 것 같아요. И еще хорошо было бы, чтобы даже те, кто закончил, вольнослушателям приходили и слушали слово. 그리고 우리 전도학교는 다음 주하고 이제 첫째 주, 둘째 주, 매월 첫째, 둘째 주는 어린이 선교국에서 진행을 합니다. Каждый месяц, первая и вторая неделя, это слово, когда передают детский миссионерский департамент. 그 교사들, 그다음에 부모님들, 사역자들, 할아버지, 할머니들, 좀 렘넌트 사역하시는 분들은 다 참석해서 좀 말씀 받을 수 있도록 해주시기 바랍니다. Учителя, родители, дедушки, бабушки, все, кто участвует в жизнедеятельности и воспитании ремнантов, большая просьба присутствовать. 그리고 중앙아시아 연합 신학교 그 홈페이지에 들어가면은 전도학교 메시지를 다시 들을 수가 있습니다. И еще одно, на сайте семинарии духовной среднеазиатской есть видео школы проповедования, посланий, которые были до этого. 우리 따냐 전사님이
신학교 강의 왜 쉬는 시간에 좀 홍보를 좀 해주세요. 그래서 신학교 홈페이지 안에 메시지 영상 올라간 거, 그 다음에 전도학교 메시지 올라간 거, 그리고 있으니까는 거기 들어가서 못 본 사람들은 다시 볼 수 있도록 그렇게 광고를 해주시면 감사하겠습니다. Да, ну, чтобы объявление сделали в семинаре, чтобы заходили и заново просматривали, прослушивали лекции семинарии и школ правовед. 많이 바쁘시겠지만은 하여튼 우리 중앙아시아 5개 나라 목사님들과 그다음에 교회 우리 팀들이 사역자들이 전도학교에 함께해서 말씀 받고 하나 되는 그런 중요한 시간표를 하나님이 허락해 주셨습니다. 그러니까 계속해서 꾸준하게 또 참석해 주시면은 감사하겠습니다. Бог дал такую возможность 5 стран Средней Азии, ответственных пасторов, и также пасторов церквей в Средней Азии собираться вместе. Мы благодарим за это Бога и желаю, чтобы для этого уделяли время. 네, 매주 월요일 날 저녁 몇 시죠? 검단 세계력교회 TCK 모임이? 저녁 6시 반. 네, 저녁 6시 반에 매주 월요일 날 TCK 전도학교가 있어요. 여러분들이 또 생각나실 때마다 기도해 주시기 바랍니다. Также в церкви Комдан Сегиро каждый понедельник вечером в 6:30 проходит школа проповедования ТСК. И по возможности просьба молиться. 네, 우리 같이 합심해서 기도하고 제가 기도하고 마치도록 하겠습니다. 우리 마이크를 켜시고 소리가 내서 같이 기도하도록 하겠습니다. Все вместе включим микрофоны и будем молиться за все темы молитвы и в завершающей молитве помолится пастор Новиков. 하나님 아버지 감사합니다. 저희들에게 Бог Отец, 또 함께 기도할 수 있도록 은혜 주심을 감사합니다. 하나님, 우리 Слово, которое ты 중앙아시아 исполняешь 여기 на местах 5개 действий, 나라, 하나님, 카자흐스탄, 키르기스탄, молитвы, 우즈베키스탄, 하나님, проповедование 타지키스탄, Господь, 그리고 благослови 투르크메니스탄, духовную 그리고 семинарию, которую 정말 построили 하나님, 러시아에서 и 전 всех лекторов, 나라의 아버지 которые 하나님, будут 우리에게 приезжать 함께 сюда. 되기 И ты 원합니다. прибудь И благослови, чтобы через эту школу 너무 너무 проповедования 일어나게 하시고 постоянно выходили 하나님 Бог 말씀도 благослови вечером, школу 일어나게 проповедования 하시고 СИАЭС, 또 Господь 성령 운동이 благослови 일어나게 всех 하여 пасторов, 주시옵소서. лидеров простых 하나님 верующих для 감사합니다. удовлетворения 오늘도 Средней Азии и 저희들을 TCK. 귀한 말씀을 Господь 주셨사오니 благослови школу 말씀이 проповедования 살아서 TCK, 정말 чтобы 역사하는 것을 церкви 확인하고 Комдан Сегиро, 체험하고 Господь 누리는 благослови всех 응답의 тысячников. 시간 되게 하여 Нам здравствуйте, 주옵소서. ученик 중앙아시아 чтобы 연합 твои 신학교 이제 개강을 Благословящий 합니다. Господь. 하나님 Господи, раздейся. 말씀 전하는 Дышим тебя, 목사님들 Господь, 또 Иисусе. 사역자들 Наполняй 성령의 Духом 충만한 Святым. 주시고 Дай 정말 нам 교회마다 жить в пространстве. 제자들이 세워지고 Господь, 또 принесем 목회자들이 всегда 세워지고 руководящего 하나님 Твоего. 정말 흔들리지 않는 Дух 일들이 Святой действуй, Дух 세워지게 Святой 하여 действуй. 주옵소서. 아버지 하나님 교회마다 정말 하나님 이 후대 운동의 모델로 주민으로 사용받게 하여 주옵소서. 하나님 감사합니다. 이 TCK 전도학교를 통해서도 하나님 축복하시고 그리스도의 제자들이 든든히 세워지게 하여 주옵소서. 살아계신 예수님의 이름으로 기도드립니다. 아멘. Аминь. 하나님 아버지 감사합니다. Бог Отец, мы благодарим Тебя. 우리 중앙아시아 5개 나라를 사랑하시고 또 러시아권을 사랑하심을 감사합니다. Благодарим за то, что Ты возлюбил Среднюю Азию и возлюбил все церква. 특별히 하나님 모슬렘권을 복음하는데 주역으로 저희들을 세워주신 것 감사합니다. Благодарим за то, что Ты призвал нас героями, оживотворяющих мусульманские страны. 먼저 우리 선교사님들에게 성령으로 충만하게 하여 주옵소서. Прежде всего, дай нам, нашим миссионерам, преисполняться Духом Святым. 정말 영권을 하나님 1천만 배로 더하여 주시옵소서. Дай им духовные власти, наполни их Духом Святым. 정말 교회 안에 중직자들이 세워지고 그리스도의 제자들이 세워지게 하여 주옵소서. Внутри церкви сделай так, чтобы вставали лидеры простых верующих. 또 우리 믿음의 후대들이 세워지게 하여 주옵소서.
Благослови, чтобы вставали потомки веры. 중앙아시아 연합 신학교가 이제 개강을 합니다. Начинаются лекции в духовной семинарии. 우리가 함께 기도하고 모여서 말씀 받고 하나 되는 시간 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы это время было время объединения. 또 심재훈 목사님 또 개강 인도하러 가십니다. 하나님 성령으로 충만하게 하여 주옵소서. Господь благослови пастора Шиндимуна, наполнил Духом Святым, который он летит, 우리 чтобы лекцию в Казахстане. 모든 목사님들, 중직자들 또 제자들이 모여서 정말 하나님 최고의 응답받는 시간 되게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы было это временем ответа для пасторов, лидеров простых верующих и 또 장소 제공하고 통역하고 행정하는 모든 분들에게도 주의 성령으로 충만하게 하여 주옵소서. благослови, наполни Духом Святым всех тех, кто предоставляет место, переводит и занимается административными делами. 한 주간 동안 최고로 은혜 받고 또 내일 주일 예배를 통해서 승리하는 한 날 되게 하여 주옵소서. В течение недели дай нам действительно жить в благодати, и завтра через воскресное богослужение дай получить много благодати. 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. Именем Иисуса Христа молимся. Аминь. 아멘. 감사합니다. 네. 감사합니다. 또 만나요.